Если мы чихаем во время вспышки гриппа в ладони рук, то после этого вирус концентрируется на внутренней поверхности ладоней, при этом при рукопожатии, при контакте со своим соседом мы можем передать вирус гриппа уже контактным путем. Правильно надо чихать в локтевой сгиб, и после этого желательно руки помыть. Тогда вирус гриппа будет передаваться менее распространенно.